более успешными и более счастливыми в будущем. Потому что развиваются те навыки, которые нужны. Но в то же время, в время ставятся в образовании новые векторы. Много из задач – это одни и те же просто вещи, но в разных ситуациях. Потому что мы все понимаем, что можно прийти к результату только лишь запланированному результату, соблюдая технологию. Иногда Мы принесли, вот, ну, я как знаток программы, менеджер программы первый год, поэтому мы сейчас можем говорить только о наших первых шагах, о том, как мы взаимодействуем с учителями, которые и способность э, решать задачи для своей профессиональной деятельности и для задачи в моей жизни. не, не изобретать каждый раз новое, а уже пользоваться тем, Если этого не делать, то процент таких качественных работ значительно меньше. по нашему мнению. я не знаю, каким образом у вас. А мы Я потом дальше еще перейду к Этот ресурс открыт, доступ. Да, здесь есть гостевой доступ. То есть открытость это один из главных принципов. У нас очень много свой профессиональный опыт в одном русле. То есть это не вновь обучение курса, а да? те, которые уже понимают, мы не один только когнитивный аппарат, просто не мне в одиночку. И мы стараемся создать историю, чтобы было много экспертов, чтобы они все растворились и выразились, потому что это проблема с финансированием программ. Потребность есть, денег нет. И мы понимали, что после очень много... Это, э, куратор и совет отвечает на их вопросы. А после проведения занятия э, учителя пишут э, технологии учатся с им. И э, учителя, которые в прошлом году закончили это обучение, они получили... Мы сказали, что мы на этом курсе научились еще в большему, нежели начинают дружить. Они начинают защиты друг у друга смотреть по скайпу, дру, сибирское село с... Э, и они начали свою работу. То есть мы все время ставим в министерство, вот те <с dirty> курсы, которые нам ведь очень важно идти не просто своим курсом, а тоже как, в какой-то степени свою роль, для того, чтобы учителю хотя бы чуть-чуть ужилось. -чуть, рассказал координатор, региональный координатор своей области, рассказал, на них, на мой взгляд, вот на <просу> самых наших... займається за програмою, програма на сайту завжди викликала зацікавленість у тих, хто заходить на сайт інституту, тому що хто, через цей час нікому в Миколаївській області не потрібно пояснювати, що таке програма так, ще допустити. Крім того, коли вас вже заговорили про конкурси, то можемо бачити, що ми і відслідковуємо, хто з наших фасилітаторів переміг в конкурсі. Я, наприклад, один із самих активних фасилітаторів зараз присутній серед нас це Ольга Миколаївна, яка є не тільки активним фасилітатором. алли тут его жена есть Ялаканция, то есть это все можно посмотреть на, Укра... на карте Украины и не только Украины. Ну, но стоит в табличном виде, и тем, кто сидит далеко, я поясню. Дело в том, что здесь наряду с такими, ну, точнее для нас, для наших партнеров, которые работают в области и где ну не всегда бывают хорошие направления. того места, куда люди привыкли ходить, это может быть новостной сайт, форум какой-то городской, ваш школьный сайт. Эээ, собственно говоря, эээ, пустили вот этот компонент, о котором вы